Мир имеет два значения. Первое. Мир это, – это когда люди все дружно, все соглашаются между собой. Никто не сопротивляется между собой. Это первое значение. Второе значение. Мир – это наши страны, это целая наша планета, это народы. Мир – это когда нет войны, когда все дружить, когда все… Ну, не бьются, не спорят. Ну, одним словом, когда все дружат. Мир — это когда все живут дружно, никто не ссорится, и никогда, никто никогда не хочет причинить боль кому-то. Хотят только, чтобы было все хорошо и чтобы мирно все было.

Я думаю, это когда все в дружбе, понимают друг друга, не ссорятся, стараются найти общий язык. Это когда все люди живут в согласии и не воюют. Они все между собой дружат, прислушиваются друг к другу. Мир – это когда все дружат, никто не ссорится. Мир – это... Когда люди все живут мирно, нету войны, и люди не ссорятся и не калечат друг друга. Мир это когда нет войны, все спокойно, родители спокойно ходят на работу, а их дети в школу. Это согласие между людьми и природой, между людьми и другими людьми в классе, на улице, в между странами. Мир — это когда э, человек может спать спокойно, когда он может улыбаться, э, и когда он счастлив. Мир — это когда нет страха и хочется радоваться всему, что тебя окружает вместе с своей семьей и с друзьями. Война — это жестокость, когда... Люди умирают жестоко и их убивают. Война это плохо, потому что все друг друга убивают, э, воюют друг между другом, ссорятся. Э, и я думаю, что это плохо. Я против войны. Погибают люди, они теряют детей, матерей, пап, иногда семьи все. Поэтому нужно как меньше воевать. Война это когда умирают люди, погибают семьи. Война это очень плохо. Война это когда погибают люди, разрушиваются здания. И вообще, война это смерть. Война это очень плохо, потому что во, вре во время войны. Погібають люди, сім'ї навіть можуть погибнути пол народа. Це очень жалко. Я проти війни. Це коли люди помирають, а не треба, щоб люди помирали. Треба, щоб вони жили. Бо коли вони помирають, все становиться погано, бо люди мають жити. Щоб Україна з Росією обновити мірної. Отношения надо договариваться, чтобы избежать войны, нужно нужно э, быть в согласии всегда, всегда прислушиваться, слушать э, слушать других, тех, э, чтобы все было мирно и всегда все было хорошо. Они должны быть дружные, как в СССР. Они не должны между собой воевать, потому что это все из-за несогласия между собой. Нужно прислушиваться друг к другу и пытаться сделать как можно лучше эту ситуацию. Надо с ними договориться, э -э попросить, чтобы чтобы э, послушали, вдумались в это, а потом сказали что их не устраивает, и чтобы э, можно было найти общий язык между ними. Я хочу, чтобы люди обдумались, и я не хочу, чтобы была война, чтобы они уважали друг друга, и не было войны, чтобы они не били друг друга. Я думаю, сейчас нужно, чтобы люди... Э, Забы, забыли, то, что о, происходило раньше и начали о, новую жизнь с добра, чтобы никто никогда не ссорился. Люди должны договориться, жить в согласии. Треба показать им, что человеки створены для того, чтобы творить, а не руйнувати. Надо щоба расія помірялася з Україною. Михайло ткач, моя Україна, на росах, на водах, на всіх переходах, Кроличиш мені в журавлиних ключах. Моя Україна, родима країна, ясні небеса в материнських очах, з тобою розлука, гірка моя мука, печаль журавля без гнізда в чужині, Моя Україна. Белявка Хатина, с твоего вікна светит доля мне. Мне нравится жить на Украине, потому что тут хорошие люди. В будущем я вижу свою страну, где нет войны, где все чисто, где люди не ссорятся, а ведут себя дружно. Я думаю, что она будет красивой, с добрыми людьми. не будет войны, будет как можно больше хорошего. Все будут дружелюбными. Очень красивое, чтобы все было хорошо, чтобы никогда никто, никто не устраивал драк, чтобы, чтобы все было красиво и чтобы... Все семьи были счастливые. Все будет мирно, что, э, и, что все будут очень любить свою родину и бороться за нее. Я ее вижу э, богатой, что даже человек э, в своем городе дума, э, он чувствует, что он дома. Я вижу будущее Украины так. Україна буде чисто, добра, мирна. І в Україні ніколи не буде війни. Україна буде великою країною, цивілізованою. Тут не буде більше ніякої війни. Все буде добре. Я хочу жити в стране, которую знають, люблять і уважають во всьому мірі. это будет богатое государство, которое будет уважать весь мир. Добро это качество человека. Отводить добро это это помогать друг другу в трудную минуту, кого-то защитить, кого-то поддержать, кому-то помочь в чем-то. Добро это когда люди помогают друг другу, понимают друг друга. Это когда люди Делают друг другу добрые поступки, э, стараются не делать плохого. Добро – это когда люди помогают друг другу, не ссорятся. А юшка Асумикор, тачина с вами ют и шамите не ваш висо. О добре я узнала из сказок. В сказках всегда есть добрые герои и злые. Но в конце всегда добро побеждает зло. Нет разницы на каком ты говоришь языке, люди же могут понять друг друга. Можно говорить в одних на одних языках и на других. Все все будут понимать эти языки, потому что они уже их, их слышали. У кого-то есть родные в России, у кого-то в Украине. Я думаю, если какой-то человек учится в украинской школе русского вообще нету, то и родственников нет, что на русском языке разговаривают, он может их не понимать. А те, что есть родственники, что на русских языках разговаривают, он может понимать русский язык. Люди могут понять друг друга, даже если они говорят на да. разных языках. Я разумею, как мои одноклассники. Говорять і на російській мові, і на українській. Річ у тому, це перша країна, у яку я переїхав з Вірменії. І я тут вже живу дуже давно. Не знаю. Мені здається, що мені тут ліпше, у мене тут друзів багато вже. Не знаю. Я вважаю Україна це моя батьківщина. Мне нравится жить в Украине, потому что я была в многих разных странах и, можно сказать, и привыкла к именно к Закарпатью и к тому, как тут живут, к людям, которые тут. И да, я патриотка своей страны Америки, но также патриотически отношусь к месту своего жительства, то есть к Ужгороду, потому что всю жизнь я прожила тут и... Не знаю, как-то и хочется тут остаться, но как-то и не получается с положением страны. Мне очень нравится тут жить, так как я тут провела почти всю свою жизнь. И я очень привыкла ко всему тут. И уж город стал мне родным городом. Так что переехать куда-то жить, это было бы ну, необычно. И мне больше бы хотелось вернуться сюда. Мне очень нравится жить здесь, потому что все свое детство я провела здесь, и я здесь выросла, и украинцы мне уже стали как родные, и это место мне очень дорого, потому что мне здесь очень нравится жить. Здесь очень спокойно, мирно, я надеюсь, что войны не будет между Россией и Украиной. Мне очень нравится жить в Украине. Это очень красивая страна, также народ очень дружелюбный. Когда я пришла в первый класс, мне было немножко трудно говорить на украинском, но за все это время... Ніколи не виникало проблеми насче того откуда я прийшла, і не було насмішок з першого класу до седьмого. Я тут народилася і вже 15 років живу. Мені подобається ця мова, як вона звучить. Мені подобається загалом. Мені дуже подобається жити в Україні, тому що я тут народився, і в У мене багато родичів є не тільки в Україні, але й в Росії. Нужно з'ясувати, навіщо им эта война, и, не знаю, хочется ли им этой войны, я не знаю. Мне кажется, что лучше жить в мире. Я думаю, что в нашем веке уже войны точно не должно быть, потому что цивилизация более развита, и война тут как бы ну, неуместна. И да, я за можно сказать единую Украину и что границы должны быть, ну должны содержаться в каждой стране. Украина была э, э, страной всего лишь где-то 23 года и она должна остаться страной. А Россия это совершенно другая страна и Украина не должна присоединиться к России, потому что это две разные страны и они должны жить разными языками и обычаями и традициями. Я не хочу, чтобы была война, потому что это место мне очень дорого. Я не хочу, чтобы была война между Россией и Украиной. Я хочу, чтобы всегда был мир. Я дуже не хочу, чтобы э, была война между Россией и Украиной. Я за мир и э, я надеюсь, что войны не будет. Я уже, что я против войны, потому что это неправильно и Поскільки так багато людей погибло, це просто як не по-людськи так вчиняти. Тому я проти війни, я зайди на Україну. Я думаю, що от цей конфлікт доволі неумісний зараз, тому що Україна і Росія це доволі близькі нації, вони мають жити в мирі і злагоді. У мене доволі багато родичів в Росії, і тому мені доволі, якщо буде ця війна, і мені буде доволі тяжко. спілкуватися з батьком та з рідними. I'm for Ukraine without the war. Болор хантинера петка Луцвен Аранс Карив. Все проблемы должны решаться без войны. Я не хочу, чтобы была война в Украине.